Если мы чего-то не знаем, ответы нам поможет найти президент Украинского аналитического центра Александр Ахрименко. И с вами, Александр Андреевич, мы сейчас будем разбирать еще одну тему. Вот а, а, со вчерашнего дня в Украине действует единый рыночный курс. Нас банк отказался от ну, валютных. Он действовал давно, потом его отменили. Давно было. Да, ну в общем, отказался вернулись. от валютных интервенций, заявил о том, что в стране будет единый курс. Не будет теперь курса Черного рынка, курса Нацбанка, курса коммерческих банков, что все это соединят воедино, но. А, вот уже сутки он действует, а вопросов остається значительно більше, ніж ответов. Ніхто не понимает, як це працює, почему везде продовжають оставаться на каждом обменнике свої собственные цифри. І э, ми давайте зараз посмотрим небольшой сюжет. Я просто розкажу, що на э, да. вчора здається, ну взагалі напередодні, наша колега, журналістка, вона пробіглася взагалі по валютним обмінникам, Ну, дізнавалася валюта про те, мимо. чи є взагалі долари, чи є взагалі валюта. Давайте подивимося, як це відбувалося, чи знайшла вона щось.

вот что, это были вот такие уличные наблюдения, а вот что о всем происходящем думают сами киевляне, вот как раз таки м -м, предваряя нашу беседу. Внимание. А как вы думаете, сколько должен стоить сейчас доллар? Ну, я думаю, гривен 10. Ой, не знаю, сколько я думаю, я хочу надеяться, что он повернется ж до тех восьми. Доллар должен стоить, ну, где-то гривен 15, наверное. Ну, по крайней мере, не те деньги, что сейчас. Хотя бы 8, как было. Ну, или 12, ладно уж. 22 где-то гривны. 23. Так, за э... занадто, э... да? Ну, так, кстати, Александр Ильич, сколько должен стоить доллар? 4,85 копеек. 4 гривны и 8 копеек. Я когда мне услышал, когда человек сказал 8 гривен, я подумал: ничего себе оптимист, сейчас смотрю на вас Не, Нет, я просто как экономист. Если мы берем чисто расчет, на сегодняшний момент повторяю, что в Украине умышленно девальвирован курс. И все эти разговоры о том, что экспортеры, импортеры, еще раз говорю, возьмите свою зарплату, и присчитайте на 5. У вас зарплата будет как Польша. У нас зарплата должна быть, как Польша, мы работаем, как Польша, экономика как Польша, показатели, но ну, вот, вот. Нет, мы. Э, Рожеба... войны нет. Нет, нет, мы развалили экономику, развернули, говорим, вы знаете, доллар нам поможет. Ребята, не доллар поможет. Скажите честно, что вы даете возможность Кое-кому заработать. Да, действительно, мы можем гордиться. У нас есть миллиардеры. Благодаря тому, что мы девальвировали время. Слушайте, ну так. вот смотрите, Насбанк у нас э, заявил: вот у меня сейчас вопросы от себя. Вопросы будут от телезрителей сегодня в эфире звучать. Так, Но вот смотрите. На уже, для да, да Насбанк объявил, что мы сейчас отказываемся от валютных интервенций, отказываемся да. от индикативного курса. У нас по всей стране будет реальный единый курс. Он появился? Не, ну за день не появится, но это, во-первых. А Во-вторых, наш банк забыл сделать самое главное. Он э, не ликвидировал все ограничения. Понимаете, вот есть такое сказал а, забыл сказать Б. Это проблема нашего надбанка. Пожалуйста, да, действительно, убрали вы это однозначно. Тем более, это акционы не работают. Отмените все ограничения, абсолютно все. Например, ограничения какие? Все. Ну, продажи 3000 в день, валюты, mm -hmm. покупки. Ну, и там очень много ограничений по экспортерам-импортерам. Все убрать. Причем не просто убрать, торжественно. Самое интересное, что если вот Вонтре это сделал, это был бы такой положительный эффект, чтобы вы видели шикарную революцию. Ці ці. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, от у нашій студії напередодні був Андрій Новак, і він, коли ми обговорювали напередодні цей єдиний курс, він сказав про те, що чорний ринок нікуди не зникне. Не, не зник, і тут не одразу посилилося, ну, а розумієте, позиціонувалося те, як один з плюсів буде те, що зникне сірий і чорний ринок, так? І тут глядачі почали писати: гаразд, якщо, ну, якщо тоді чорний ринок не зникне, то не для зник. чого це все? Нашому рочи в голову людям. Щас чорний ринок обрав НБУ. Раньше было наоборот, НБУ обыгрывал черный рынок. Да. Черный рынок всегда был. Но другое дело, когда НБУ влияет на черный рынок, сейчас черный рынок. Угу. Сейчас надо просто действительно поменять э, игру, чтобы черный рынок боялся НБУ. А для этого, да, он полностью исчезнуть не может. Но ситуация сейчас, если убрать ограничения, убрать еще там различные такие ненужные действия, то мы, получается так: вы приходите в банк. Вы знаете, можно купить, сдать миллион и миллион купить. Да. да, курс может быть 22, 25. Но вы знаете, сразу человек успокаивается. Так, но если можно мешок собрать, мешок взять. Что я пойду на черный рынок. Ну сам подумайте, а сейчас человек ищет черный рынок, там курс выше. А да, вот у нас вчера, да. кстати, Андрей Новых тоже в студии говорил о том, что он критиковал это решение нас Насбанка. Он говорил, что в стране, в которой фактически идет война, отпускать валютный курс нельзя, потому что э, на волне паники люди будут выводить свои капиталы, забирать деньги из банков. И в итоге мы увидим там не 16, не 17, не 22, не 22 гривны за доллар, а там 25, 27 и так ну, далее. Так и будет 25, 27, а что вы хотите. То есть э, э, существует ли какой-то равновесный курс доллара, существует. которому гривна придет. Существует, А вот на каком уровне? Нет, вот просто вся проблема там вообще. Еще раз говорю, равновесный я вам сказал какой-то, настоящий. Это 5, а вот, да, вы считаете? Нет, это, это за доллар. Но mm -hmm. на сегодняшний момент, если э, подойти с умом, что называется, да, действительно можно сбалансировать на уровне, ну, э, на базу взять 20 курс, а mm -hmm. при желании, при желании можно сдвинуть даже до 12. Таланты есть такие, умения есть, при желании можно много чего сделать, да если умение... Это будет реальная, то есть работающая история, а не то, что вот, условно говоря, на бумажке мы написали 12 -20 Нет, ну Посмотрите, есть только понятие, называется, красиво называется, монетарное управление э, курсом. Но вы понимаете, вот когда до всех событий Майдана был курс 8, это не потому, что кто-то сказал, это потому, что с помощью монетарных инструментов его регулировали. Вообще у нас в чем проблема? Мы э, совершенно потеряли контроль. Потому что курс в Украине должен быть всегда контролированный и изменяться в течение года не больше на 5%. Идеал. Вот это, за это должен отвечать наш банк и отвечать головой. То есть... То, и... что сейчас происходит, это... Бардак. Это, это именно бардак. Это бардак, итог неэффективности действия банков. Это было неправильно. Абсолютно. Это абсурд, бардак, как ходно называется. еще одно запытание. Вот вы, они пытаются, что это нам даст особисту, ну, там, там, обычным гражданам вот это единый курс, потому что, ну, известно, что люди боятся нововведов. Они Но какой-то подвох. Нет, не, какой ну, идеальный вариант, еще раз говорю, что если действительно сейчас э, разница между черным курсом и в банках уменьшится хотя бы... 1-2 гривны, да. то естественно, что в банках появится валюта. Угу. Но по той простой причине, что, ну, скажем так, смысла не будет за 1 гривну рисковать по двору. И на это да. и, и рынок еще, Но, на убрать, я вообще смотрю, если появится валюта, но останется 3000, тысячи, эффект будет слабенький, ну, вы же будет меньше. Это 3 тысячи, это разовая Обмен, сумма Да, да вот обмена. это вот, э, а, если, а если действительно убрать все, еще раз говорю, вы приходите, да, вы видите, у банки на сегодня момент сумма на 20, но вы да. можете поменять любую сумму. Это сразу успокаивает всех. Э, Доллар появится в свободном обмене в банках по какому курсу и когда ваш прогноз? Но я говорю, если нас банк отменит ограничение, появится да -да. на следующей неделе, Если не отменит в лучшем случае через месяц, но опять будет очень мало, и курс, к сожалению, будет высокий. Вы кажете, если у нас банк отменит, то тогда так, если нет, то нет. Так он уже, значит, отменил. Ну, смотрите, за... ну, просто, выходит, если, он... просто нет, смотрите если... мы э, все отменяем, то действительно за недельку все успокоились, валюта зашла в банк, и у нас черный... Так, а мы же уже ввели единый курс, нет, значит, курс уже была я еще раз, ну, понимаете, это равносильно, что, скажем так, строите дом, строите дом, так? Ви одну стінку построїли, говорить, другі строїть не буду, дом готов. Ну, от понимаєте? Mm -hmm. Или ви все делаєте, или нічого. Но если ви строите дом, то все стенки делать. Ну или те же саме, як би ну, говорить. Я так розумію, у нас як завжди. Ми щось почнемо робити, не поясно, а потім знаете. і все воно далі ідей, дай, потім знову якісь подробиці. Якщо такі відміниться, то так і відміниться. Ну, тобто... Ну, я можу привести приклад, що это шестой експеримент, НБУ, був шестой. розумієте? Ну, це уже <зас> помните, при фиксированні, устанавливали, отпускали. Так, может, хватит? Давайте сделать что-то дно, но без эксперимента. Останавливайте. А у меня, я, позвольте, с вами теперь буду не соглашаться. Вы в самом начале беседы заявили о том, что, по вашему ощущению, реальный курс доллара должен быть на уровне 4,8. Ну, 5 гривен, условно говоря. Но 5 гривен – это ситуация 2007 года. Это до кризиса 2008 года, когда при Тимошенко рубль да, гривна да, обвалилась 8 гривен за да. доллар. Почему 5? Вот на основе каких показателей, на основе какой реальности, на основе ну вот вы, а, каких а индикативных вещей вы ну предлагаете Если, 5 если взять сравнение экономики, причем взять имеется в виду выручку, э, ВВП наше, выпуск продукции, то, то на же, то на же. Выпуск продукции, тоже металла, тоже химии. Сравнить Польшу с Украиной, посчитать, увидите. Еще раз повторяю, почему в Украине есть миллиардеры? Ну, потому что у нас очень хороший курс. Понимаете, миллиардер на ровном месте не появляется. Но разница денег вот в этом и заключается. Вы что вы думаете, что миллиардер можно стать походившим по улице? Не бывает. А вот есть такое понятие эксплуатация. Вот действительно за счет вот этого налога я стал миллиардером. Ну, действительно, честно говоря, тут мир... не крикнул у нас, но и мира. А вот мир в ситуация, кто бы сказал. Александр Андреевич, я вас понял. А, такой момент. У меня... Ну, давайте мы сейчас подытожим все, что позвучало в этой студии, а вы будем на вас проверять. Правильно ли мы выводы сделали? Можно я понял, я, ну, я так понимаю, что вся эта идея с единым курсом, она, над, она занадто недосконала. И сейчас стало какие-то там конкретные давать ответы, стало какие-то краткие. На... И еще очень рано, потому что уже не замило. Да. И не так... Ну, ми... я, я надеюсь, что... більше валюти буде в обмінниках. Є надія, що ну, сьогодні, наприклад, в обмінниках будуть купляти, продавати 19-20, але знов таки не буде. Післязавтра 21-22, 23-24, можливо, навіть до 25 доросте. Второй еще, момент. Думаешь, насколько я понял, черный, да, рынок, да. черный рынок никуда не исчезнет, но ну, все равно продолжит существовать вище. с более высоким курсом. Вот сегодня 25 на черном рынке. Да. Дивите, там 15, там 20. разница 5. Требуется, чтобы там была разница 1. Да. И для того, чтобы сбалансировать как раз-таки историю с, валют, с валютным курсом, Нацбанку еще по-хорошему нужно отменить ограничения суточные на продажу. По... Нет, и там богато еще. По экспортеру придем подменять, потому что перекосы завтра завершаются. И а, как раз-таки ваша позиция в том, что Нацбанк сегодня... То що політика, яку проводить нас банк, це судство неефективності тих людей, які Шарах. руководять монітарної політики. Шараха дайте це шараха. Зробили відмінили, зробили та по вашому прогнозу, коли, коли нам можна чекати, от у різниці, різниці я, в, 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 в одну ну, я говорю, найкраще я, найкращого випадку через, ну, дві, хочете, через два виски. тижні через два ти а так десь через два місяці. Слушайте, друзі, що хоча б трошечки так розібралася розібралися у цій темі.